Меня зовут Диана, мне 11 лет. Я не люблю громкие звуки и ненавижу, когда стреляют. Мы сидели в подвале 30 дней в месяц. Сначала я, конечно, боялась даже встать, я просто лежала, сидела на кровати. А потом, ну, более-менее, когда утихала, я более-менее, ну, ходила по подвалу. Я учила 250 английских слов. Учила немецкий и... Больше танцевала, чтобы веселить себя и ну, соседей. I love you play and фортепиано. Надо сначала убедиться, тихо ли и спокойно. Если у человека стресс, то надо как-то или закрыть уши, а потом можно открыть и спокойно выходить. Я сама только выйду, стрельнули, я опять же бежала. Не могла вообще выйти. Я не хочу возвращаться в подвал.